Ну вот, приехал к нам пациент. Будем снимать двигатель. Двигатель немножко стучит. Константин, заведи движок. Сейчас покажем, как он тарабанит. Да, запуск. Вот так вот работает двигатель. Глуши. Глуши, Костя. Все, глуши. Не надо. Вот. Это Nissan Zefira. Будем ставить вот такой контрактный двигатель. Поставим. Ну и, соответственно, клиент будет счастлив и доволен. Так что ждем установочки. Потом мы вас оповестим, как все будет.